Сегодня 2 июля 2026 года. Снова мы приехали в район Крутушки за земляникой. Вот Казанка. Здесь такой домик. Здесь ступеньки. Сзади мост через Казанку. Дяди Вани называется. Я здесь был в прошлом году, 5 числа. Здесь была земляника, но не здесь, а там дальше, когда мы до полей дойдем. И еще тут после хороших дождей можно найти грибы. Тоже, если попадутся, я их продемонстрирую. Это санаторий Крутушка здесь, за Казанью. Отдыхающие. Здесь озеро. Озеро, где купаются и загорают. Сейчас не стал туда подходить, там люди будут любопытствовать, зачем я снимаю. Мы здесь впервые были, по-моему, в 2018 году. В этом месте. Тоже осенью приехали за грибами, а потом еще здесь побывали. Это в 21 вроде бы году тоже были, и вот в прошлом году я здесь был. Здесь вот тарзанка. Она как висела, так и висит. Никуда не пропала. Вот такое озеро. Ну, сейчас дойду до места, где земляника, а там уже продолжу. Дорога. Сколько не хожу, она всегда здесь с водой. Следы грузовых автомобилей есть, а легковые вряд ли тут ездят. Вот на то озеро, которое я прошел, в принципе, туда идет дорога, мы по которой пришли с остановки Крутушка, там можно туда попасть. А по этой дороге вряд ли кто-то ездит. Ну вот грузовые только автомобили. А я здесь включил камеру, хотел показать борщевик. Борщевик сосновского. Такое вот растение. Оно ядовитое, с ним борются. У нас на Казанке в городе активно его вырубают, выжигают. Трогать его нежелательно. Если сок этого растения попадает на кожу, то под действием солнечных лучей начинаются такие ожоги появляются. В общем, ни в коем случае нельзя допускать, чтобы сок попадал на кожу. Очень опасно. Там такие страшные волдыри. Мне везло, мне никогда такого не было. А смотрите, какая высота. Ну, сейчас для сравнения себя покажу. Наверное, 3 метра он здесь. Смотрите, вот я встану. У меня рост 1,76 м. Мошка. Прям
в объектив лезет. Ну вот такой вот. Ну, наверное, больше даже 3 метров. Здесь вот такой лес. Сейчас я еще не дошел до того места, где земляника. Ну, тут, наверное, даже на камере будет все темно. Видите, тут такие густые заросли. И небо почти не видно. Рядом вот там течет река Казанка. Слева дорога. А это, так скажем, объездная тут дорога. Потому что там дорога такая, что вон она в воде. Там вода постоянно стоит. Из-за того, что здесь, вот видите, солнечный свет не попадает, она никогда не просыхает. Вон она. Так, ну, иду дальше. Надеюсь, земляника будет. Так, пришел я на поле, где я собирал ровно год назад землянику. 5 июля прошлого года. Вот эта дорога. И вот это поле. Давайте посмотрим, есть ли тут ягоды. Там я зашел еще в лес, тоже там были ягоды. Я их собирал, ну, кушал. Но там ее вообще пару ягодок только нашел. Вот она. Ну, похоже, ее тут собирали. Вот она. Да, вот она. Вот она, земляничка. Ну все, можно тут ходить, вот это вот место. Вот она. Так, ну видно, надеюсь, на камеру. Слушайте, ну нормально. Вон она. Но судя по вмятинам, вон, видите, вмятина, видно, что ее тут собирали. Но даже несмотря на то, что ее тут собирали, ее тут, смотрите, предостаточно. Так что, наверное, я здесь и останусь. Ну, собственно, а куда еще идти? Здесь буду ее собирать. Вот эта полянка. Так что буду собирать. Хотел продемонстрировать еще. Ну, для рыбалки купил. Буквально через, наверное, недельку отправлюсь уже на рыбалку. Сейчас смотрю, лодку проверяю, там все это дело. Кое-что там изменяю, тележку подправил. Так что в ближайшее время будут выходить видеоролики по рыбалке с лодки. И специально для этого купил вот такую вот кофту. Ну, она специальная рыболовная, но я ее в лес одел. В Китае заказал. Она дешевая, буквально сколько я за нее? 350 рублей, что ли, она стоит. Полностью закрывает тело. И в лес удобно одевать. Комары на футболке тут все-таки шея голая, а здесь все закрыто. Капюшон есть. Ну и от солнца, во-первых, и от комаров удобно. И в ней не жарко, она дышит. Такая хорошая. Ну, ткань дышащая. Я еще вторую такую заказал. Ну, 2 пусть будет. Хорошая штуковина. Так, ну ладно, все, вот она, земляника здесь. Буду собирать. Грибов нет, по лесу прошелся, посмотрел. Думал, может, будут грибы, но грибов нет. А земляника, вот она есть. Так что пошел собирать.
Кроме ягод еще тут решил собрать зверобой. Здесь зверобой. Вот он. Вот земляника. Вот она. Да, а еще иногда вместе с клопами попадается. А еще вот это полынь. Тоже иногда завариваю полынь. И зверобой, вон сколько его. Ну, вот она земляника. Ну, что, много ягод-то? Немало. Можно собирать. Вот она. Вот. Вот. Ну, ближе к дороге смотри. Так, это полынь. Ну, вот маленько насобирал. Зверобой, полынь. Ну, еще, наверное, такой же букетик соберу. Когда солнышко, жарко, а когда ушло за облака, нормально. Так, а еще вот, пока я тут землянику искал, грибы мама нашла. Грибы, вот они, подберезовики. Не червивые, нормальные, хорошие. Вот. Вот. Сколько тут? Раз, два, три, четыре, пять. 5 подберезовиков. Такие. Вот в этом березничке. Сейчас еще немножко пособираю зверобоя. Вот в этот березничок зайти. Вот в нем вот такие вот подберезовики. Так, что у нас по времени? Час. Ну, еще есть время. Еще есть время, можно собирать. Ну, тоже зверобой. Так что уже улов хороший. Ну, пока мама собирает землянику, я здесь сейчас еще немножко зверобоя и пойду в березничок схожу. Так, ну вот еще такой же букетик соберу. И нормально. Иван-чай собираю. Попался иван-чай. Листочки. Такой иван-чай. Он тут вот в одном месте только попался. Тоже сейчас немножко его соберу. Ну, в лесу я грибов не нашел. Видимо, маме так повезло. Нашла эти подберезовики. Я так прошелся по этой березовой рощице. Поганки попадаются, ну, несъедобные грибы. А подберезовиков нет. И в лесу тоже есть земляника, но тут ее в разы меньше. Вот. А я собираю листочки. Листья земляники тоже в чай заваривать полезно. Пока сюда шли, еще попалась малина. Но малина в саду соберется. Соберем.
А вот землянику в огороде не растет, только в лесу. Поэтому я еще решил вот пособирать листочки. В лесу сухо. Хотя дня 3 назад, где-то 4-3 дня назад дожди шли, но все сухо. Сушь. Единственное, где вода есть, это вот на дороге. Там я шел, показывал. А так в лесу сухо. Ну и вот тут еще тоже такое небольшое болотце есть. Я вокруг него прошел, думал, может там грибы есть. Нет, грибов нету. Ну вот, говорю, только ей повезло, она собрала. 5 штучек нашла. Так, в общем, вот собираю еще листья земляники. На поле скошенный квадрат, столбики по углам стоят. Я не знаю, что это такое. Написано Шакиров 1744. Чья-то земля, что ли, посреди поля. И зачем это надо? Прямоугольник скошенной травы. Что здесь, строиться, что ли, будут? Землянику там сколько смогли, собрали. Ну, я-то не собирал, мама собирала. Я только в рот собирал. Сейчас пойдем назад. На озере еще хочу поплавать. Ой, сколько тут, смотрите, поле ромашек. Но на самом деле это не ромашка. А цветок называется невянник. Такой вот, как ромашка, но называется невянник. Вот тоже столбик. 1747. По полю хожу, смотрю, может, где еще место с земляникой, потому что там, ну, такой вот относительно небольшой пятачок земли, где земляника была, а больше нет. То есть вот все поле, оно, видите, высокая трава, все заросшее. Вот в одно место было такой пятачок. И я вот сейчас просто хожу по полю, ищу, смотрю. Может, где-то еще такие же пятачки есть с земляникой. Все заросшее, видите, все кругом. Травы чуть ли не по шею. Понятно, что тут никакой земляники нет. Но там все собрали. Ну как все, не до последней, просто по одной ягодке собирать утомительно. Под палящим солнцем тем более. По березовой посадке назад идем, прошли. Один гриб только тоже нашли, но червивый, подберезовик. Вот он, слепень, сидел, кусал меня. Вот эта вот штуковина спасает, я вам скажу. Все-таки я ее не зря купил. Покупал для рыбалки. Ну, от солнца, потому что на резиновой лодке сидишь, у меня навеса-то нет. Ну, вернее, навес есть, но из-за того, что я лодку на тележке, это все, весь этот скарб с собой таскать тяжело. Поэтому можно с навес, я там сделал мачты, ну, видели, видеоролики у меня есть. Но это все с собой таскать тяжеловато. А вот эта штука удобная. Она даже, ну, не только от солнца, а вот от всякой, вот, видите, слепни снял. Все закрыто, шея закрыта, тут все закрыто, рукава. Комары не кусают, не прокусывают. Слепни вот сейчас раз снял слепни. Ну, кепку одел, а так вот капюшон. Так, ладно, ну, видимо, все. Землянику собрали, потому что сейчас пойдем уже назад. На озере покупаюсь. Автобус отсюда ходит через каждые 1,5 часа.
полчетвертого. Ну, на полчетвертого уже, наверное, не успеем. Следующий на 5. Ну, на озере покупаюсь. Посидим там до 4. Потом пойдем к остановке. Ну, неплохо. Сколько там? Пол-литра где-то земляники получилось. Так что нормально съездили.